Дождь всю ночь барабанил по крыше. Утром гром разбудил меня. Вся природа весной ранней дышит. Птичьи трели кругом звенят. Стаи черных дроздов лихо кружат. Кардиналы в саду сидят. И опять пузырятся все лужи. Снова струны дождя шумят. Белый цвет на проснувшейся груше, на нем капли дождя висят. Лепестки, словно чистые души, светлым взором в небо глядят. Персик пышный, он в розовом платье, весь сияет в слезах дождя. Слышно, где-то долбит клювом дятел, труд свершает, сад обходя. И на тоненьких веточках ивы, словно свечи, цветы стоят. Ветерок их качает игриво, и дождинки росой висят. Соберу все букетом весенним и тесьмой любви обвяжу. Разногласия птичьего пенья записать в саду поспешу. Посмотрю, полюбуюсь всем этим. Все Господь сотворил для нас несравненным весенним букетом. Душу радует мне и глаз. Призадумаюсь я на мгновение, сколько милости Бог явил. И опять на твое день рождения Он весны букет подарил. Соберу я его весь в охапку, затаив окрыленный дух. Нет сравнения такому подарку, пусть порадует глаз и слух.